Безусловно, освобождение наших ребят, именно освобождение, не обмен и так далее, это радостно, потому что это ожидание всего общества, но это не победа. Победа – это когда мы освободим свои территории. Это один из инструментов того, что мы применяем в этой войне. У нас война. Что касается, мы еще и должны понимать, что мы с этих процессов должны урок получить. Даже если это неприятно кому-то говорить, надо открыто говорить, что есть такое непонимание людей, которые едут в Крым отдохнуть или решить вопросы денег. Это не касается крымских татар. Крымские татары своими поездками и в Крым, и сюда, в Украину, демонстрируют сопротивление. Но вот когда ездят по причинам того, что там кого-то навестить или кого-то где-то провести время, нам потом вот такой дорогой ценой обходится, и где-то мы еще и национальные интересы вынуждены приостановить, чтобы вытащить. Я не говорю же о финансовых потерях и так далее. Все общество собирает деньги и пытается каким-то образом помочь. Что касается, одну секундочку, первого и второго этапа. Первый этап вызвал много вопросов по условиям освобождения, по процессу переговора. И это тоже неправда, что тишина, она является условием освобождения наших политзаключенных. Неправда. Эта тишина нужна, когда открыть и рассказать обществу условия освобождения, как Николай сказал, прописанные в процессуальном кодексе России. Второе. Ценность обмена. Вас ведь тоже обменяли на двух преступников. Одну секундочку, сейчас я к этому вернусь. Да. Второй этап. Что касается второго этапа. Если мы всю свою борьбу в этой войне и за свои территории сведем к тому, что мы только будем освобождать наших политзаключенных, а сколько времени тогда и что мы должны отдать взамен Крыма? Вот эти вещи, я убежден, я поддерживаю полностью Мустафага, что касается стратегических вопросов. Гульсун, я неоднократно 1,5 года говорил, и наших ребят, как я им сказал, даже не спрашивали, когда их посадили в самолет. Но то, что мы, когда блокаду проводили, и мое мнение спросили, я сказал, что разменивать Чигоза на блокаду нельзя. Когда за Паре разговор зашел, я тоже свое мнение сказал, что категорически нельзя. И за 2 ГРУшников, которых директор АТР предлагал обменять на Чигоза, Ленур Ислямов, я сказал, что я не готов морально, чтобы меня обменивали на преступников, у которых кровь на руках.